Офіційний рупор Кремля Ріа Новості, опублікували відео як з офісу Москва Сіті ворожі оператори керують дронами, які вбивають наших військових. Чи можна говорити, Роман Грович, що тепер це є офіційною так, легальною ціллю для ліквідації? Ну, після того, як обозначили, уже ніхто навіть не сумнівається, що це легальна воєнна ціль. Тобто, я думаю, як тільки у нас буде така можливість, вона буде уничтожена. Будуть там після цього воєни, не будуть там воєнних, вони вже обозначили, потім ждуть. Е, якби росіяни так, в соціальних мережах підняли гвалт на рахунок цього. В принципі, як ви вважаєте, яка тоді була мета? Ну, тобто росіяни ж мають це розуміти, що після цього можуть там, очікувати перельоти, але вони, тим не менше, на це йдуть. Навіщо? Ну, панти поколотіть. В этом же весь смисл росіян і американці. Вони друг друга, кстати, стоять. и те, и те примерно, одним и другим рассказывают, что они сами великие. Там есть еще третий, израильтянин, тоже с детства рассказывают, что это избранная нация. То есть вот этот, вот этот триумвират избранных, так называемых, это у них проблемы психологические, потому они за последствия в этом смысле не смотрят, просто они не понимают, какие могут быть последствия. У них психоматрица прописана с детства о том, что они где-то кто-то великий, где-то там великий, где-то там единственный, где-то где, -то, где -то там большой. но вот примерно так это работает. И пока эту психоматрицу не изменить, она прерывается с определенным поколением, ничего не изменится. То есть россиян можно изменить, только их раздробив. То есть в, в этом смысле. Раздробив, развалив Россию на составляющие ее части, они уже давно просятся из тюрьмы народов на выход, как минимум, там 21 республика. А только так можно как-то пресечь эту передачу психоматрицы из поколения в поколение. Щодо ударів безпілотників, зокрема були так цієї ночі по курську. Відомо, що ціллю атаки міг бути промисловий техпарк Союз, який е, відповідає так, ну який підприємний і е, російському ВПК, а зокрема, виробництві дронів та електронних компонентів військових систем, офіційний курс квітував просто 19 збитих ні, начебто безпілотників. Скажіть, будь ласка, Роман Голович, ну, Тобто, коли ми говоримо про наслідки, знову ж таки, що на сьогоднішній день вже можна констатувати, можливо, якщо деталі будуть згодами, проаналізуємо. эфирах, а сегодня, что вы сказали? Ну очень правильная и грамотная атака, то есть хорошо выбранная цель, 80 километров от нашей границы. Э, вот, парк сам по себе это технологический парк, на котором и производятся э, все эти схемы и э, системы управления и беспилотниками, и в том числе некоторыми ракетами. Плюс там же располагался склад, э, склады, и там же располагался центр подготовки тех же дроноводов, так называемых, ну, не, не а, тех, кто маршрутизируют дроны. То есть это целый, почему и парк называется в этом смысле. Естественно, такая легальная военная цель, на которую пошли больше сотни дронов, и это тоже правильно, мы с вами год об этом говорим, что для того, чтобы проломить ПВО противника, особенно на таких дальностях, надо превысить коэффициент пресечения. У них где-то 50-60 дронов они сбивают, а оставшиеся все проходят. В этом случае так, в таком же также это все и прошло. Они действительно сбили, только не 100 с чем-то, а где-то 50-60 дронов, которые шли с задачей в основном вытащить на себя ПВО противника, заслепить его, обманки шли, они в основном-то бьют по обманкам. А боевые дроны прошли, выполнили боевую задачу, технопарк сейчас технологический цикл прекратил, по крайней мере до, до разбора завалов. В ближайшее время будет уже Генштаб подтвердит, и после, в основном после расшифровки снимков с то то это все уменьшает, снова же количество атак на наши места, на фронт? Дрон, да, в основном это дроны, уменьшение количества дронов и системы их управления. И не только дронов, еще и ракет. Поэтому это, это, такой хороший удар. И один из череды этих ударов, единственное, что из этой череды вычленили сейчас нефтянку российскую. Это основное. То есть даже в тот же дрон, в конце концов, если это с двигателем внутреннего сгорания, туда бензина надо залить. А если там турбина стоит, так авиационный керосин надо залить, так его же надо где-то произвести, потому оптимально это, конечно, уничтожать нефтеперерабатывающие заводы, но от 16-18 числа вроде как заканчивается эта позорная практически страница для нашей политики, нашей, нашей политики. И если наши генералы не продолжат удары по нефтеперерабатывающим заводам, то им надо тогда давать героев России как, лучших, как лучшие ПВО для российской нефтя. Ми щодня аналізуємо ситуацію на фронті. От, зокрема, сьогодні свіже повідомлення. Генерал Онаєв опублікував інформацію. Він говорить про те, що на тій ділянці фронту, де він несе відповідальність, вдалося зменшити втрату особового складу на 20%, повернути під контроль населений пункт Дніпро а також покращити тактичне положення на двох критичних напрямках. Крім того, за два місяці підрозділами групи знищено близько дев'яти тисяч військовослужбовців противника, 51 танк, 166 шістдесят Броньованих машин, проте при цьому все одно ворог активізує там штурмові дії свої і хоче зробити спробу прориву на сьогоднішній день. Як ви вважаєте, от подальший розвиток тут ситуації? Чи можна говорити про ну якби серйозну тут небезпеку? Що зараз робити з цим? Генерал Наєв, командир тактичний, якраз по рішенню проблемних випробувань на Восточному фонді і у них рішать. Решили вопрос по Кураховскому направлению, Константинополю, а Андреевке, вот мы несколько раз говорили, решается вопрос. Решили вопрос по Днепроэнергии, россияне там из трусов выпрыгивали, рассказывали, что они уже взяли Днепроэнергию и дальше начнут двигаться в сторону Днепропетровской области. Ну появился Найл и уже все обратно залезли в трусы или без трусов оттуда убежали, и никаких вопросов нет. Так вот таких генералов наевых с такими тактическими группами у нас несколько десятков есть. То есть это спасибо большое генералу, который создает определенный видеоряд, и мы его можем и видеть, и обсуждать, но надо понимать, что такие действия, они масштабные, то есть они масштабированы, единственное, они не ходят в информационное пространство как таковое. Мы просто знаем генерала Наева давно, поэтому с ним эти вопросы иногда проговаривали, поэтому можно и его в том числе похвалить за это, но еще раз повторюсь, таких групп очень много на всей линии фронта и они работают, работают очень эффективно. Откуда в принципе вот эти 150 российских голов за каждый квадратный метр захваченной нашей территории минусуется? Это как раз вот такими группами. Роман Георгиевич, очевидно, я понимаю, что там безпосередньо в направлении Днепропетровщины россияне намагаються выровнять фронт. Ну, То есть, чьи намерения тут мать на вас захопить Днепропетровскую область, чи просто выровнять фронт? Ну, им двигаться на границам Донецкого. Основная задача у них выйти на границы Донецкой области. Но это, естественно, подойти к границам Запорожской и Днепропетровской. Никто в Днепропетровскую Дніпропетровск, область из россиян не полезет. У них не про, у них прописана задача захвата Луганской, Донецкой, прописана в, в Конституции России. Естественно, ее будут выполнять, они же наших пять областей туда затянули, откуда Витков носится с этой идеей, отдайте России пять областей, и они типа успокоятся, ну и так далее, и тому подобное. То есть отдайте, называется, пять областей, отойдите, выйдите, бросьте и так далее, и тому подобное. Но Виткову Легко это говорить, он никакого отношения к Украине не, не имеет, у него задача Израиль, сам израильтянин, и потому э, прикрывает задницу именно Израиль. С помощью американского оружия, с помощью американской силы, э, так как они сейчас на данный момент практически захватили э, руководство э, Америка. Это же понятно, там куда ни плюнет, от левитов до у Витков, главное, чтобы только Абрамович там не появлялись, у того паспорту и израильский, и российский, и португальский, если появится еще американский, там, там еще и Абрамович появится. Что это, это проблема, то есть она связана с Израилем и с Америкой, и с, с, Ираном, с Ближним, с Ближним Востоком, по поводу того, чтобы выйти на границы этих пяти областей, и россияне ее выполняют, то есть исходя уже со своей конституции. И, естественно, они будут пытаться выйти на границу Донецкой области. Чтобы выйти на границу Донецкой области, им надо подтянуть, называется, левый фланг, выровнять линию фронта по границе, по, по линии от Покровска до Великой Новоселки, до Новоселки, там чуть западнее, и тут же уже граница Донецкой области. И, естественно, попадает под это и Днепроэнергия, и Шевченко, вот они сейчас туда поперли, и в том числе Андреевская, этот Константинопольский плацдарм, на котором сейчас ведутся бои, это Кураховское направление, вот у них эта задача стоит – подтянуть левый фланг под Покровск. а дальше уже пытаться выйти на границы уже Донецкой области, только обходя Покровск с севера с северо востока то есть через Мирноградскую агломерацию, перерезав трассу на Доброполе. Доброполе – это же Донецкая область, то есть им надо еще подниматься а на север это, как минимум, это вообще не нереальная задача. Плюс Константиновка, плюс э, тот же Славянск, Краматорск, Дружковка, почему, кстати, в последнее время обстрелы пошли именно по Славянску, особенно по, по Константиновке, Россияне пытаются туда двигаться. Ну, вот, вот эту задачу не будут выполнять. Естественно, будем противостоять. Про новые. Сили так у наших лавах збройних сил України відомо, що уряд дозволив залучення іноземців до військової служби за контрактом в Україні. Крім того, міністерство внутрішніх справ говорить, що іноземці та особи без громадянства, які проходили службу у ЗСУ, НГУ та Державній спецслужбі транспорту. Зможуть отримати громадянство України навіть в разі служби менше ніж три роки за умови наявності визначених заслуг перед державою або державного інтересу. Чи можна говорити про те, що і констатувати, що це рішення дозволить залучити на ну, якомога більше людей? Знову ж таки, коли ми говоримо про професійних, так також військових, як вплине це на ситуацію? Посліднє время раз у ситуація загнала правітельства власть в ті рамки, в яких вони винуждені приймати, вынуждена говорю, принимать правильное решение. Вынужденное принятие правильного решения было открыть центры непосредственно в бригадах рекрутинговые центры. Вынуждено, вынуждено, но открыли, правильно сделали, вот с этой точки Вынужденное было решение принять возможность, то есть дать возможность там, перевода с одной, с одной части в другую. Оно вынуждено, но его в конце концов приняли. Вот это вынужденное решение. Давно уже надо было его принимать. Почему? Потому что как раз рекрутинг, специалисты, практически генетические воины как-то говорили об этом. Но 1% населения может воевать. Реально. Не просто там защищаться, а именно убивать. Выполняя боевую задачу. 1%, 99% не могут убить. Это, это опять же генетика, это определенное развитие, это опять та же психоматрица и так далее и тому подобное. Так вот этот 1% надо по всему миру собирать а естественно должна быть мотивация, какие-то мотивационные моменты. Оптимальный вариант мотивации – это гражданство, наше украинское гражданство. Если человек, который воевал за Украину и выполнил боевую задачу, да, конечно, ему надо давать украинское гражданство. Как, как никто достоин быть гражданином Украины. Неважно, какой национальности, какого вероисповедания этот человек. Неважно, надо давать однозначно. Это давно надо было решить. Причем это не миллионы человек, это, поверьте, это тысячи, десятки тысяч. То есть на демографическую ситуацию, там, допустим, это абсолютно никак не повлияет. А сейчас есть хорошие методы контроля, начиная от спецконтроля контрразведки, заканчивая простым полиграфом. Проводите их через полиграфы, нет никаких вопросов. Пусть остаются у нас, будут настоящими украинцами, щирыми украинцами, которые выполняли боевую задачу защиты нашей Родины. кто же им плохое слово скажет? Так это давно надо было. Я больше скажу, это надо было 10 лет назад сделать. В 2014 году, когда мы ко, мне десятки человек обращались, тогда был советником двух губернаторов Донецкой и Днепропетровской области, десятки человек, которые воевали на, в наших рядах, в рядах добробатов, они не могли получить украинское гражданство. Механизма практически не было. До сих пор. 11-й год воюет, до сих пор не мог получить украинское гражданство. Но, ну, может быть, вот сейчас этот вопрос решится. Еще одна вынужденная мера, но она правильная, может быть, не в полном объеме, это вот призыв под определенные меркантильные договора. Вот это то, что придумали 18-24 миллиона гривен и так далее и тому подобное. Там я чуть не согласен с именно возрастом с 18 до 24 призывать под контракт. Нельзя этого делать 17. 17 до 21 можно приглашать учиться в военные училища. С 17 до, 21. До 21 человек, года человека ставить строй, чтобы он отвечал за рядом стоящих. Ну, не стоит. Однозначно. Есть исключения, вопросов нет. И в 14, 15, и в 16 есть люди, которые могут принимать решения, но их мало. А реально конечно нам надо создавать определенную массовость потому что 17 это 21 надо учить воевать а вот воевать конкретно с 21 до 49 И этот хороший отличный в принципе отличная идея сама по себе как контракт за контракт платить там под миллион гривен там надо посмотреть по количеству ну пусть даже миллион гривен за этот контракт надо расширить это все с 21 до 49 лет. На всех контрактников должно это быть распространено. Даже на тех, которые уже контракт подписали до этого э, закона. То есть и на тех, которые уже служат. То есть эта норма должна распространяться. И этот миллион надо выплатить Это небольшие деньги. Поверьте, небольшие деньги украинцы могут сбросить там включить механизм 1% с денежных переводов, и эта сумма набежит, и мы поставим в строй достаточно толковых молодых людей, и молодых людей, и в принципе тех, кто может выполнять боевую задачу до 49 лет. Вот, это, вот это, эта линейка временная должна быть учтена. До 17 лет учить, вот если уже полный цикл занят, до 17 можно в школах учить последние два года, то есть здесь трем вещам стрелять из пистолета, водить машину и управлять этим дроном. Дроном имеется в виду. Это можно учить, это в обязалку ввести, в обязательное образование. Еще раз повторюсь, стрелять из пистолета, водить машину и FPV дрон. С 17 до 21 нужно приглашать людей учиться. Учиться в военных училищах, которые дадут возможность потом служить в госслужбе. Причем это тоже очень важно только после службы в армии можно будет, надо будет принимать на госслужбу. Без службы в армии, без, без, определенного там времени, там 5 лет учебы 10, или 5 лет службы, то есть общего количества 10 лет в армии, на госслужбу близко никто не должен принимать. Это, это, должен быть таким пряником для тех, кто будет служить и защищать от отечество. Дальше с 21 до 49 служба, в вооруженных силах в зависимости от возможности уход на госслужбу после 10 лет контракта. Ну и после 49 здесь уже вопрос здоровья. Есть здоровье, можно на госслужбе остаться, нет здоровья, уходить на пенсию или в запас, это как минимум. То есть вот такой механизм должен быть, он работал в свое время. Но нельзя было в ту же ментуху устроиться без службы в вооруженных силах Украины. Просто нельзя было, даже не принимали в милицию, если не служил в вооруженных силах. А у нас сейчас полиция, выходит министр внутренних дел рассказывает, а у меня полицейские, оказывается, воевать не могут. Так научи их, постав вооруженные силы Украины, пусть научатся воевать. Особенно согласно 24 статьи закона о полиции. Они обязаны выполнять боевые задачи при внешней угрозе, именно полицейские. Потому очень много таких моментов, которые заставят, в конце концов. И вопрос по 24 статье, законной полиции, тоже ситуация заставит поставить в строй все, всю эту милицейскую гвардию, министерства внутренних дел, именно вооруженные силы Украины. Ну, просто у нас получается так, что политики, которые абсолютно, у которых нет базового военного образования, дупля не отбивают, что надо. А вот если бы министрам в министерстве вообще кабинет министра был бы военный, военный кабинет, таких бы вопросов не возникало. Не, не бегали бы ТЦКшники вместе с мусорами за гражданскими, а просто бы стали в строй вооруженных силах Украины, сняв с них бронь, они были бы в ВСУ, и не надо было бы собирать людей, которые не могут воевать. То, что сейчас ТЦК с мусорами делают по, по улицам. А если кто не согласен, так вопросов нет. Сельское хозяйство, сено для собак. Ну а куда их еще девать?